на конкурс «Дети читают стихи». Инна Фалеева, 13 лет, город Пятигорск, «Деды герои», авторская. Вы наши герои, в зените славы, у вас на груди ордена и медали. Вы наши родные, отважные деды, мы празднуем вместе праздник победы. А в 41-м вы были мальчишки, как мой любимый старший братишка, но вы за победу храбро сражались, в атаку идти на врага не боялись. Неслись самолеты, и танки гремели, на нашу землю бомбы летели. Вы жизнь не боялись отдать за победу, и низкий за это поклон нашим дедам. Чтоб солнце светило и звезды сияли, вы тысячи верст под огнем прошагали, и флаг над Рейхстагом вы водрузили. Гордиться героями наша Россия!